Равновесие нарушено. Наша страна, Нострия, на краю пропасти. Король Клавдий, мой отец, не может править. Его болезнь ослабила все королевство. Грядет что-то страшное. И теперь я должен принять бремя короны. Наша страна процветала, но всегда было место и для смуты. Раньше здесь красиво было. Нам с женой здесь хорошо жилось. Заговоры, предательство, черное колдовство. Все это разорвет Нострию на части. Невиданные ужасы. Мы должны встретить их вместе. Что же касается слухов о ложном пророке, нельзя уповать на то, чего нет и быть не может. И верить прорицателю, что спаситель среди нас. Мои подданные, вы верили в моего отца? Поверьте и в меня. Помните, будущее в наших руках. Мы отбросим силы тьмы. И слава нашей страны не угаснет. За Нострию!